Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости моего канала. Скоро уже Новый год. В магазинах уже вовсю идет предпраздничная суета, ну и люди потихонечку уже начинают украшать свое жилище. Новый год у меня всегда ассоциируется с камином. И не только у меня, наверное, так как там присутствует живой огонь, можно его украсить по своему усмотрению, свечи, игрушки, подарки и так далее. Тут полет фантазии безграничен. И все это способствует созданию новогоднего волшебства, уютной атмосферы праздника. Ну, делать настоящий камин в наших реалиях, конечно же, невозможно, так как дома у нас тепло, кроме центрального отопления у нас еще есть теплые полы везде. Значит, никакого функционала, кроме декорации, он нести не будет. А это очень трудоемкая работа, и к тому же это не дешевое совсем удовольствие. Поэтому я остановилась на электрокамине с эффектом живого пламени. Поискала в интернет-магазинах модели электрокаминов, но цены, конечно, там кусаются. Электрокамин самый маленький с порталом стоит от 50 тысяч. И чем больше камин, тем выше цена. За декорацию я тоже не хотела платить бы 80-100 тысяч. Мне кажется, это дороговато. Если бы он нес бы свою функциональную нагрузку, тогда бы можно было бы еще понять. Поэтому я пришла к мнению, что нужно заказать электрокамин, что я уже и сделала. Заплатила я за него около 30 тысяч, это вполне приемлемо. А портал мы сделаем сами. Для начала я нашла в поисковике модели порталов. Выбрала, который мне подходит больше всего. Рассчитала размеры. Вырезала эти размеры на картоне. Вот такие вот получились у меня размеры. Это боковушки цоколя. Вот это вот низ цоколя. Нет, вот так вот, извиняюсь, вот так. Вот эта выемка, это для декоративных дров. А в принципе можно положить и настоящие дрова туда. Вот такого размера он будет в ширину. Так, вот это идут у меня боковины портала самого, которые будут на боку. И вот это вот само основание сверху будет. А вот тут уже будет полка каминная. Вот такой камин должен у меня получиться с размерами. Картонные заготовки я прикладывала на материал, из которого будет изготовлен портал. А это детали из разобранной старой мебели, которые дети нам привозили еще в прошлом году для изготовления кошачьих домиков. Вот тут они и пригодились. На одной детали я покажу, как мы это делаем. Прикладываю деталь к материалу и просто фломастером отмечаю примерный размер, чтобы потом линейкой выровнять все. Ширина каминной полки верхней должна быть 28 сантиметров. Вот я вымерила со всех сторон, здесь, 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 здесь. И сейчас буду ровненько соединять. Вот я отмерила размеры точные, выровняла все линеечкой. Сейчас муж выпилит эту детальку лобзиком. Ну все, поехали. Вот что у нас получилось. Сейчас начинаем сборку. Вот такой цоколь у нас получился. Пришлось немножко подкорректировать, с обеих сторон убрать по 2 сантиметра. Прикрутили полку на цоколь. И сейчас на этот цоколь будем устанавливать портал. Две стороны портала мы уже сделали. Теперь нужно ставить между ними вставку. Вот так, с внутренней стороны мы скрепили портал. Сейчас покажу с внешней. Вот это внешнее. Сейчас я вымерю расстояние с этой стороны и с этой стороны. У меня получилось по 5 сантиметров и 8 миллиметров с обеих сторон. Сейчас мы прикрутим каминную полку к самому порталу.
внутренней стороны уголочками муж скрепляет низ и верх портала. Вот что в итоге у нас получилось. Он, конечно, очень огромный. Я не рассчитывала, что будет такой большой. Но сейчас осталось нам сверху задекорировать все и украсить к Новому году. Вот такая температура у нас сегодня на улице. Сейчас мы поедем по строительным магазинам искать декор для портала камина. Уж что найдем, не знаю, но буду стараться. Ну, чтобы сделать импровизированный очаг, мы с задней стенки пришили картон. И сейчас я его декорирую вот такой вот плиточкой, которую купили в магазине строительных материалов. Она самоклеящаяся, так что много времени это не займет. Работа движется, продолжается. Сверху я вырезала обыкновенные потолочные панели по размеру и приклеила их. Муж сейчас шпатлюет. Черновая работа почти сделана. Плитами обклеили, муж зашпаклевал. Сейчас остается чистовая работа. Осталось покрасить акриловой краской и задекорировать потолочными плинтусами. В комнате царит творческий беспорядок. Вот такой портал для электрокамина у нас получился. На случай того, если камин не подойдет к Новому году, мы сделали импровизированный очаг. Вот эта дровница с настоящими дровами. Если бы я делала второй или третий раз камин, декоративных элементов было бы намного меньше. Пришлось вынужденно их применить, так как потолочные плиты мы оштукатурили. Не надо было этого делать. На них получились полосы, которые невозможно было удалить. И смотрелись они некрасиво очень. Поэтому мне пришлось вот так вот сильно задекорировать этот камин. Но, тем не менее, все равно он, конечно, несколько вычурный получился, но мне кажется, красивый. Вот это вот все, что у нас осталось, вот эти плинтуса. Можно было бы, конечно, вот здесь срезать плинтус тоже, смотрелось бы изящнее, красивее. Но дело в том, что этот плинтус очень изогнутый, и резать его практически невозможно. Вот я вот здесь попробовала, получилось как обкусанное, некрасиво. Может быть, конечно, существуют специальные инструменты, которыми пользуются при резке, но у нас их нет, конечно. Тут предстоит еще очень много работы на этой стене, так как недавно здесь стояла шведская стенка, выпилены вот отверстия для нее. Все это придется декорировать, естественно. Телевизор тоже, наверное, придется убрать. Декорировать к Новому году новогодними украшениями камин. Но это я уже покажу в следующий раз. На этом прощаюсь с вами. Всего доброго. До свидания. Жду вашей оценки.